А вот творческие перспективы, ваши планы какие? Где вы участвовали и собираетесь ли участвовать еще в каких-то фестивалях, концертах? Что-то есть наметки? Мы с большим удовольствием принимаем участие в различных конкурсах, фестивалях. Вот. Но на данный момент мы принимаем участие «Наша Родина Урал». Есть такой фестиваль. Да, Бажовский фестиваль. Это мы туда постоянно участвуем в этих фестивалях. Был момент, когда мы ездили в город Оренбург на всероссийский конкурс. Хочется еще раз ездить. Конечно, хочется. Там ведь не только себя показываете, но еще и смотрите и костюмы наши не слушаете. понравились. Не понравились А теперь костюмы? у вас новые костюмы, Да, вот. теперь понравится. Вот, Очень видите. красиво. Теперь вы должны приехать только лауреатами. Говорит, танцевальные у вас костюмы. Я думаю, что вот Михаил Алексеевич со мной согласится приобщить к истинной культуре, народной, ну как, изюминку какую-то. То есть он эту песню берет, старую, вот знакомую, как вот, и аранжирует ее, обрабатывает по-новому. В современной манере. Простенькое платьице, а если вот брошечку одели, да, вот оно уже красивое. И вот его задача руководителя именно такая. Мы хотим вас поблагодарить за участие в нашей программе. Спасибо большое. Очень хороший, красивый концерт. И южноуральцы посмотрели, познакомились с вами. Я думаю, что будем еще приглашать вас сюда на концерты, на различные. Я хочу поблагодарить за приглашение принять участие в концерте в Дворце культуры железнодорожников. Большое вам спасибо. А мы получили огромное удовольствие от выступления вашего коллектива. Спасибо большое. И, пользуясь случаем, мы приглашаем всех зрителей к нам во Дворец железнодорожников на концерты областного клуба гармонистов. Много интересных коллективов существует у нас в Челябинской области. Они все уникальны и интересны. А телезрители, если вам понравились наши гости, мы ждем от вас писем. Пишите. Адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Каждый вечер новый клуб, хоть и с нами модница, но кто из нас елю, ой, даже не обмолвится. Любая розовая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Любая тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Я один лишь приобрел кольца обручальные, и летал я, как орел, а теперь печальный я. Любая русая коса, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Любая тонкая лоза, парни поселковые, влюблены в ее глаза, светло-васильковые. Красоту твою любить, все страдать домается. Как же без тебя мне жить, эх, Любушка, красавица? Любовь